Всем большой привет, дорогие друзья! Вы находитесь на канале Евронемец, канал скидок, кратеньких обзоров, а главное, вы будете в курсе всех минимальных цен на ваши любимые гаджеты. Что бы вы ни собрались купить, вы всегда будете в курсе минимальных цен на этот товар. Чтобы долго не искать, вы уже будете немножко ориентироваться в рынке цен, поэтому обязательно подпишитесь, не пропускайте видео. Сегодня у нас классная клавиатура от Razer. Не знаю, почему у нее такой низкий, в принципе, рейтинг на Амазоне в Германии, но она сейчас доступна с бомбезной скидкой 41%. Скорее всего, я думаю, это связано, просто снижается рейтинг, когда много людей заказывают, когда кто-то найдется недовольный. Но на всякий пожарный ссылочку оставлю в описании. Заходите, просматривайте характеристики, ознакомливайтесь с отзывами, будьте в курсе всех минимальных цен. Не дайте продавцам себя объегорить. Также я оставляю подсказки. В подсказках вы тоже можете найти другие интересные товары. Обязательно подписывайтесь, делитесь. Хорошего дня. Пока.